80% личного состава было задействовано на охрану общественного порядка в общественных местах. В ходе проведения мероприятий профилактических по профилактике и предупреждению правонарушений преступлений, резонансных преступлений допущено не было. Праздники прошли относительно спокойно. Основными правонарушениями, которые случились за данный период это являлись семейно бытовые отношения как обычно ну как бы в общественных местах не было допущено преступлений происшествий имели место факты грабежей буквально вчера была задержана группа лиц которые совершили хищение троллей это в житеневом районе по улице Короченко и Саксонский улица Подбельского вырезали троллей, группа была задержана. Сейчас в районным отделом проводится разбирательство, лица отрабатываются на причастность к ранее совершенным преступлениям данного вида. Решением Днепропетровской областной администрации было запрещено использование салютов в дни новогодних, рождественских праздников. Но как бы мы все жители города обратили внимание, что имели место факты, когда использовались пиротехнические изделия, но не в таком массовом количестве, как это было в предыдущие годы. То есть сотрудниками милиции принимались определенные меры по... Изъятию незаконно реализующихся пиротехнических средств составлено более 15 протоколов в отношении лиц, которые реализовали пиротехнические изделия, не имея определенных документов и сертификатов качества. И то, что касается распития спиртных напитков в общественных местах, ну, закон никто не отменял. Праздник есть праздник. Для этого существует питейное заведение, для этого есть дом, квартира где можно употреблять. По-прежнему это является правонарушением и увлечет за собой административную ответственность.